Ты вообще красивая. В любом платье выглядишь супер. А я? Отлично, супер. Давай еще посмотрим. Нравится? Супер! Мило! Ты красивая! Спасибо! У тебя яркая сумка! Вау! Ты звезда! Спасибо! Девочки, вы похожи на кукушку и петуха. Что? При чем здесь птицы? На вечеринку собираемся. А кукушка и петух хотели спеть. Я не понимаю. Я тоже не понимаю. Сейчас я расскажу. Кукушка и петух. Написал Иван Андреевич Крылов. Как милый петушок поешь ты громко, важно. А ты, кукушечка, мой свет, как тянешь плавно и протяжно. Во всем лесу у нас такой певицы нет. Тебя, мой куманек, век слушать я готова. А ты, красавица, божусь, лишь только замолчишь, то жду я, не дождусь, чтоб начала ты снова. Отколь такой берется голосок? И чист, и нежен, и высок. Да вы уж родом так, собою невелички, а песни, что твой соловей. Спасибо, кум, за то по совести моей. Поешь ты лучше райской птички. На всех ссылаюсь в этом я. Тут воробей случась. Примолвил им. Друзья, хоть вы охрипните, хваля друг дружку, все ваша музыка плоха. За что же, не боясь греха, кукушка хвалит петуха? За то, что хвалит он кукушку. Теперь я поняла. Я тоже поняла. Если честно, мне не нравится твое платье. Мне не нравится в целом. Но я тебя хвалила, чтобы ты не огорчилась. Я тоже. Чтобы ты не обиделась. Нужно уметь говорить друг другу правду.